слово будет вкусно для вашей души. Это слово будет душе вашим вкусное слово. Только я попрошу кому-то взять микрофон, вы будете мне помочь считать, чтобы побыстрее двигались. Я должен за 20 минут закончить эту проповедь. А для меня это большой вызов, так что мне нужна будет помощь, чтобы кто-то помогал считать это дело. Я хочу говорить сегодня о Божьих мотивах служения. Божьи мотивы противопоставить, так как мы это делали, да, ложный лидер и, не ложный, как мы говорили, наемник и пастор, да, как мы это делали, что мы противоставили, так и будем сейчас делать. Так что если кто хочет делать на таблице, или вы будете, как вам удобно будет, то если мы скажем, правильная мотивация какая, и неправильная мотивация какая. Хорошо? То есть служение, которое мы делаем, пасторское служение, которым мы занимаемся с вами, где правильная мотивация и где неправильная мотивация. Вы понимаете меня, да? Так что проверяйте ваши сердца сегодня. И я хочу, чтобы вы тоже это передали дальше, вниз, своим подчиненным, своим подопечным, братьям и сестрам по группам. Хорошо? Окей, первое. Мотивация, то есть можно открыть Филиппийцам 1. Филиппийцам 2, 7 стих. Будем считать. Первая правильная мотивация, нужная мотивация для пастора, для лидера. Вы знаете, что мы все пастыря, да? То есть группа 12. Мы все пастыря. И правильная, самая главная, самая правильная мотивация, которая у нас должна быть, это должна быть мотивация и желание служить. Наша мотивация должна быть побуждаема из желания служить другим и желание восполнять нужды других. Какая мотивация вашего служения? Почему вы пошли на служение? Почему вы ведете группу? Почему вы служите людям? Почему мы участвуем в служении? Почему мы помогаем людям? Самая главная мотивация – это потому что я хочу служить. Я хочу, Бог меня спас, так? Кто согласен, что это Бог его спас? Бог меня спас, я это осознаю, я даю себе отсчет, и я поэтому от благодарности Богу хочу служить тоже другому человеку. Бог мне показал свет, Бог мне показал выход, Бог мне показал путь. Я хочу помочь другим найти тот же путь, найти выход в жизни. Я хочу помочь людям найти выход в жизни. То, что Бог сделал для меня, я представитель Бога здесь на земле, я хочу явить Его. Я хочу помочь другим найти Его и получить помощь, так как Бог мне помог. Написано, что так как Он достиг меня, я хочу достичь других также. Филиппийцам 1:7. 2:7. Но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек. Уничижив себя самого, он принял образ раба. Что это значит? Это как раз дух служения. Напишите это себе. Это говорится о духе служения. Дух служения, что оно делает? Потому что многие из нас, мы часто говорим себе, я хочу служить, я хочу помочь людям. Но мы не понимаем, что это значит. Служить, это значит дух служения, правильный дух, правильная мотивация служения. Это обозначает, я желаю уничижать себя. У меня есть желание уничижить самого себя просто. Я не крутой, я не важный, даже если я важный, даже если я умный, даже если я интеллект, я
хочу уничижать себя специально ради или с той целью, чтобы кому-то помочь, чтобы я мог кому-то служить. То есть я специально уничижаюсь. Вот дух служения, то, что мотивация, которая стоит за служением, если этого не будет у вас, желание уничижаться, чтобы простирать руку помощи другим, вы будете проваливаться. У вас будет масса проблем в служении. У вас будет масса разочарований в служении. Вы не будете счастливыми. Люди будут вас раздражать иногда. Вы будете иногда гореть, а иногда падать, но иногда теплым. Вы будете иногда подниматься, иногда падать. Вы будете иногда висеть, летать, счастье, радостно, а другой день вы будете опущенными руками. Потому что вы не решили самый главный элементарный вопрос. Я хочу служить тем, потому что я готов тем, чтобы себя уничижать. Я готов быть никем. Я специально иду на это, чтобы самого себя уничтожать, чтобы кому-то сделать хорошо. Я желаю себя. Я не боюсь этого. Ведь многие люди, они думают, что быть лидером или быть пастором, это значит всегда быть солидным. И быть лидером, я же лидер, но я же не смогу смириться так. Я же не смогу унизиться. Я же не смогу. Вот, если ты еще не готов унизиться, значит ты вообще не понял ничего. Первая мотивация, правильная мотивация служения, что ты решил служить, это потому что ты уже готов, ты уже примирился с этим, ты уже смирился, что я хочу сознательно, я сознательно принимаю такое решение, унижаться, все, и смирить себя. Только тогда вы можете служить, и только тогда по-настоящему вы будете способны помочь. И когда мы с вами постимся, и когда мы не кушаем, это не ради того, чтобы помазание пошло и так далее. Это тогда не будет мало эффективности. Мы постимся как вид уничижения себя. Я отрекаюсь от пищи. Я отказываюсь кушать. Я закрываюсь в комнате. Буду молиться по 10 часов, по 8 часов. Уничижаю себе свое право, свободу выходить, свое право, пользоваться свободой или кушать, как остальные. Я это сознательно отрекаю себя, чтобы я мог говорить, и мое слово могло зацепить людей. Чтобы я мог проповедовать, молиться, и помазание будет могло помочь. Чтобы я мог на самом деле служить и помочь. Я сознательно иду на это, что я уничижаю себя, отрекаю себя. Вот тогда у вас будет так легко будет служение вам. И так легко будет, и так радостно вам будет. Но если вы не сломите себя сначала, то это служение постоянно будет сломать вас. И когда не вы сломите себя, а что-то составляет вас или сломает вас, и вы бьетесь, набиваете шишки, набиваете красной кожей, синяки, то вы неприятно. То это получается, что служение будет уже не радости. Не в радость, а просто огорчение и разочарование. Поэтому ключ к тому, чтобы этого не было так, это делать то же самое, как Иисус делал. А что Иисус делал? Он сам себе уже уничтожал до того. Заранее. Он что сделал? Считай еще раз. Но уничижил себя самого. Подчеркните слово «уничижил себе самого». Потому что если бы он самого себя не уничижил, ему бы не удалось. Когда он пришел на землю, оскорбление это было бы ужасно. Помните, что он царь царей, он Бог богов, и к нему приходят и говорят, что ему, кто ты такой, вот нашелся Мессия. Они издевались над ним, как хотели. Но почему его это не задевало? Потому что он до того уже уничижил самого себя. Это будет ваша сила потом. Когда вы это делаете, это тяжело, но потом это станет вашей силой. Вы слушайте меня? Попробуйте делать как Иисус. Пробуйте и делайте это. Уничижите самого себя прежде. Тогда служение будет сладко. Иисус уничижил себя. Приняв образ раба, сделавшись подобным человеком, и по виду став как человек. То есть он уничижил самого себя,
и принял образ вообще раба, самого последнего. Поэтому, допустим, когда иногда я хожу с ребятами в городе, или иногда разные отношения ко мне есть, вы это знаете, да? Кто-то ругает, кто-то раздражается, кто-то издевается вообще прямо, кто-то вызывает, кто-то говорит слова, плохие слова, да? И люди думают, что вот сейчас, они сейчас будут защищаться, они сейчас будут браться за защиту, обидно им, конечно, потому что они же рядом, они же меня знают, да? И они обычно уважают. А тут уничижение, им хочется брать, как завести это самое, рукава, или да. Да, но, а я говорю, чего, нормально стало, аллилуйя, заставь, что. Почему? Мне это уже даже не задевает. И я удивляюсь, что им это даже более болезненно получается, чем мне. Потому что я уже до того, как я даже пошел туда к ним, до того, как я вообще решился, я уже себя решил, я же уже никто, раб не может жаловаться. Труп, когда умер человек, когда ты его бьешь, он не чувствуешь. Поэтому, когда мы уничижаем себя, Иисус был свободен, но на всякий случай он принял образ раба. Потому что раб из людей был самый последний. Он считал себя, он принял образ самого последнего из всех человеков. Он, конечно, был свободен, он до этого не дошел, может быть. Но он на всякий случай резерв взял, запас маленький, чтобы уже буду брать образ раба, буду ходить как раб. Так что, кто уже со мной сделал, я уже, ничего уже не будет обидно. Вы понимаете как? Тяжело? Нет? Нормально же. Вы понимаете, что я говорю? Нет? Если мы это сделаем с вами, мы будем такие счастливые служители. Это не потому, что обязательно нас будут уничижать. Больше всего нас будут восхвалять вообще-то. Но иногда, чтобы эти редкие уничижения нам не задевали, поэтому, когда мы уже брали образ этого уничижения в себе, уже просто не задевают, невозможно задевать. Вы понимаете, да? И тогда мы можем уже без упреков прямо идти и служить людям. Однако, в противовес того, люди, которые не имеют правильной мотивации, вот это делает человек, у кого правильная мотивация. А человек, у кого нет правильной мотивации, у него другое желание совсем. У него желание не уничижать себя, чтобы служить другим, а желание поднять себя, выглядеть солидно и выглядеть молодцом. Из-за этого желания выглядит молодцом, прямыми плечами, он не может служить. И он не может помочь людям. Вы знаете, что он захочет делать? Больше всего вместо, чтобы помогать людям. У него будет сзади мысли, или сзади сердца, будет у него такое мысли. Строить свое служение. Понять свое имя. Иметь свою церковь. Не служить людям. То есть, он, конечно, говорит, служим. Служу, говорит слова, как все говорят. Но то, что я сейчас говорю, мотивация, это вопрос не то, что человек говорит, а то, что у него в сердце вообще-то. Вы понимаете меня, да? То есть он может говорить все правильно, но у него внутри сердца на самом деле будет, вот я свое сейчас. То есть у него все равно, ему будет мешать постоянно эти мысли, что он, то есть вы будете это чувствовать, то есть он сам себе чувствует внутри, что я хочу свое что-то делать, я хочу. То есть в конце концов к этому все будет водиться. То есть главное служение, и зачем он молится, и зачем он постится, уже получается не для того, чтобы поднять людей, или укрепить людей, а это все, чтобы его церковь стала большой, может быть. Или чтобы люди принесли деньги в церковь. Или, что-то подобное свое какое-то. Вы понимаете меня, да? Потому что человек еще себя не уничижил. Потому что если вы себя не уничижите, свое я и эго сядет вам на голову. Напишите это себе, это не важно. Если вы не победите себя, свое я и эго
просто сядет вам на голову. И вы не поймете, когда вы начнете просто поклоняться не той амбиции, не Богу, а карьеризму. Я это вам говорю, потому что сейчас по нашей структуре церкви мы все пастыря. И как хотелось бы, чтобы вы все имели такое чувствование, как Христос. Хорошо, второй, я уже сказал, я буду быстро. У нас 7 пунктов будет. Второй пункт. Быстренько, ну. Это ради вас, я это знаю. Вы говорите, вместо того, чтобы... Вот вы увидите то, что голландцы скажут. Голландцы сюда приехали, платили $1000 на дорогу, а мы спешим на автобус или электричку. Скоро поймут. Дай Бог, чтобы они поняли когда-нибудь. Хорошо, второй. Филиппийцам тоже 1, 21, 26. Потом будем считать. Но вторая мотивация правильная, которая будет, это желание. Если у вас вторая мотивация, которая у вас правильная, должна в сердце, которая будет правильна в вашем сердце, это желание сделать других людей, чтобы помочь другим людям состояться и исполниться в призвании. Желание помочь исполнить других, призвание других людей. То есть, если вы как служитель имеете мотивацию в сердце, помочь другим людям исполнить свое призвание. Короче, второе, нормальная мотивация, которая будет, это то, что ты ощешь. Мое желание, искреннее желание. И то, что я вам говорю, это практика с моей жизни. Я вижу, что то, что я хочу, по-настоящему, я уже сам состоялся вообще-то. Так что мне уже, то есть, это уже не... И даже до того, я хочу, я вижу, что тем больше я помогаю людям состояться, тем больше я состоюсь вообще-то. Так что, созидая жизнь других людей, я созидаю мою жизнь. И я вам скажу, друзья, то, что ты постарайся сделать для других людей, Господь постарается сделать для тебя. Потому что все люди принадлежат Богу. И Бог ценит людей больше всего вообще в этом мире. Настолько из-за того, что Бог так сильно ценит людей, если ты будешь вложить что-то в людях, Господь найдет способ, как вкладывать в тебе то, что ты в других вкладываешь. То, в чем ты постараешься ради других, Бог постарается ради тебя. Это понятно вам, нет? Это так важно, что я знаю, что у меня еще нет квартиры. Но когда у меня еще не было квартиры, были люди, кому я помог, молился за людей. И они получали квартиру, а у меня самой не было. И я брат за это делать. Потому что это не моя цель. Были люди, которые молился, у них были машины, и они получили, я помог им иметь машины, до того, как я имел машину. Потому что если я сделаю это, помогу кому-то иметь это, я знаю, что Господь позаботится обо мне. А Бог самый главный. Он самый важный. Если Он не поможет, тогда у меня беда. Но если Он поможет, это здорово. То есть, когда я говорю, что я помогаю людям иметь машину, не потому что у меня нет, я не купил им машину. Это просто, через учение, через слово. Вы понимаете, да? То есть, вы должны посвятить себе мотивация в ваше сердце. Это, если эти люди, если у них что-то получается, это мое счастье.
А если что-то у них не получается, это моя проблема. Вот почему я учу эти все вещи постоянно. Вот почему иногда я даю экзамены, иногда мы делаем семинары на семинару, потому я всегда думаю об этом, что мне бы делать, чтобы понять этих людей, что мне делать, чтобы, хорошо, духовно сначала, а потом материально как бы понять их. Но понять их не через даяние физических вещей, потому что это я могу дать то, что у меня есть только. Правильно? А понять их через откровение, которое Бог мне дал. Это мое богатство. И в этом моя сила. Как Иисус говорит, что Бог помазал его благовествовать нищим. Представляете себе, нищие. Причем тут благовестие нищим? Представляете, Бог не послал Иисуса раздавать хлеба нищим или давать деньги нищим. Он послал его что делать? Благовествовать нищим. Потому что Бог знает, что благовествование, там есть хлеб. Благовествование, там есть машина. Благовествование, там есть квартира. Благовествование, там есть одежда, чтобы одеваться. Благовествование, там есть еда, чтобы кушать. Благовествование есть все, что человек нуждается. Поэтому он не сказал, иди, раздавай хлеб нищим. Или раздавай гуманитарку нищим. Нет. Благовествование. Поэтому то, что у нас есть, это ответ для мира. И мы это знаем. Так что мое желание, мои проповеди, и я копаю в слове постоянно, чтобы видеть, что еще я не дал, что еще я не нашел, что еще, чтобы помочь им состояться и в материальном плане, и в духовном, и в душевном, и в личной жизни. Все гармонично так. Но если настоящий лидер, но у кого правильная мотивация есть, чтобы помочь другим состояться, то неправильная мотивация у людей, которая может быть, это желание самому подняться в глаза людей, самому занять должность или место позиции какие-то. Если у вас есть желание не только от других состояться, а у вас наоборот желание получить власть и получить силу, и получить положение, и завоевать авторитет, то вы не той дорогой идете. И вы знаете, моя проблема одна, это, наверное, недостаток у меня такой. Мне не получается думать про других по-другому, как я про себя думаю. Я думаю, что все такие, как я вообще-то. Я всегда часто так думаю. И поэтому, когда я даже вижу противоположное, мне тяжело понять. Может быть, он не понял, может быть, он ошибся. Но он не может быть, что человек сам ищет своего. Но не может быть. Вы знаете, я лучше останусь вот таким наивным, да? Чем стану все подозревать. Я лучше буду продолжать так доверять всех, что они все такие, и буду сгореть, и буду, как это говорится, буду промахиваться или что-то. Лучше мне это устраивает. Потому что лучше доверять, чем не доверять. Поэтому чтобы мы все стали таковыми. Да? Чтобы мы имели настолько открытое сердце, что мы будем в шоке, когда мы встречаем от кого-то, кто не имеет открытое сердце. Но жизнь так учит, что есть такие люди на самом деле, которые на самом деле то, что они ищут, это не помочь другим состояться, а то, что они ищут, это наоборот, чтобы они утвердились, чтобы они место получили. Но я думаю, что это больше бывает, когда в миру. Но кто-то говорит, что есть такие тоже среди верующих. Я думаю, может быть, но почему там не тяжело поверить, что такие люди верующие все равно? Мне не хочется верить, что есть такие верующие. Считайте это место, которое Филиппийцам, как апостол Павел говорит, он верующий. Филиппийцам 1, 21, 26. «Ибо для меня жизнь Христос, и смерть приобретение. Если же жизнь во плоти доставляет плод моему делу, то не знаю, что избрать. Влечет меня то и другое. Имею желание разрешиться и быть со Христом,
потому что это несравненно лучше, а оставаться во плоти нужнее для вас. И я верно знаю, что останусь и пребуду со всеми вами для вашего успеха и радости в вере, дабы похвала ваша во Христе Иисусе умножилась через меня при моем вторичном к вам пришествии. Аминь. Он говорит здесь, Павел говорит, вот я чувствую, что Иисус уже меня собирает на небо, и уже должно быть мое время, отшествие. Он говорит, но моя жизнь вообще-то уже не ради себя. Моя жизнь, жить для меня это Христос. Умереть для меня это Христос. Я уже живу или умираю только, чтобы Иисус прославился. Если нужно, чтобы я умер, чтобы Он прославился, я с удовольствием умру. Представляете себе? До какой степени человек отрекся. Я еще до такого еще не дошел, наверное. Но хотелось бы. Но он говорит здесь, Бог мне, Иисус меня зовет туда к себе, и я не лучше туда идти, потому что он был в тюрьме в это время. Он был в узах сейчас, в это время, когда он пишет это письмо. И он понимает, что ему лучше идти к Христу туда. Но он говорит, я лучше буду терпеть здесь в тюрьме, в узах, терпеть, останусь, потому что я смогу вам писать больше письма. Или, может быть, Бог мне даст освободиться отсюда, чтобы прийти к вам. Ради вас я буду мучиться в этой тюрьме. Ради вас я буду получить эти все уничтожения, чтобы вы состоялись в вашем призвании. Чтобы вы состоялись, чтобы вы могли дойти до неба. Чтобы вы могли укрепиться в вашей вере. Ну, представьте себе такое сердце. Представьте себе такое сердце. Я не знаю. Вот я к этому стремлюсь вообще-то. Хотелось бы, чтобы мы все были такие. Что ради наших учеников. Ради наших учеников. Ну, представьте себе свои 12 сейчас. Ради них, чтобы вы могли такое слово сказать. Что я готов сидеть в тюрьме, чтобы им было хорошо. Им умереть, если надо. Это значит, человек имеет конкретно очень хорошее, он не ищет своего окончательно. Потому что в тюрьме остаться, это никому не выгодно. Он не ищет своего. Третье. Мотивация, которая у нас будет правильная. Согласно Деяния апостолов 26, 16, 18 стихи. Правильная мотивация в нашем сердце будет такой. Если вы в вашем сердце имеете мотивацию, именно желание показать миру, демонстрировать Божью любовь миру и Божью милость миру. Если у вас в сердце есть желание демонстрировать Божью любовь и Божью милость, это хорошая мотивация. Что я просто хочу показать, насколько люди, Бог милосердный. Он меня спас. Я был таким. И я хочу это демонстрировать всему миру. Я хочу это показать всему миру, что Бог милосердный Бог. Вот Он меня полюбил, возлюбил, Он меня простил. Он такое сделал для меня. Вот я хочу, чтобы весь мир знал о Его любви, что Бог есть любовь на самом деле. Вот если это у вас мотивация такая, то это тоже хорошая мотивация. То есть это правильная мотивация. То есть правильная мотивация – это показать миру Божью любовь, что Он такой любви. Я готов делать все, чтобы люди поняли, что Бог есть любящий Бог. Я готов делать все, чтобы люди знали, что Бог есть милующий, прощающий Бог. Что Он есть любящий Бог. Я сделаю все. Вот это и есть хорошая мотивация. Но когда неправильная мотивация, вместо этого, знаете, что у нас начинает приходить в сердце, на голову? К нам начинает влезть в голову. Может быть, да, мы говорим такие слова, да, что Иисус такой, Бог такой. Но для нас это будет как бы платформа, как бы. Ну, Божья любовь, Божья милость. Как мы верим в это, да, мы верим. Да, мы хотим, чтобы люди это знали, да. Но у нас в сердце внутри будет также желание такое, чтобы нас знали, чтобы нас знали. Чтобы люди нас признавали, чтобы мы хотим самоутвердиться. Но когда у вас такое желание, вроде бы вы проповедуете, да, вроде бы вы что-то делаете, но на самом деле вы хотите, чтобы вас узнавали, чтобы вас хвалили, чтобы вам махали руки, чтобы вас целовали, чтобы вас...
Когда у вас получается это неправильная уже мотивация. Но когда у вас просто... И я вам говорю, не потому что, если у вас какой-нибудь из этих неправильных мотиваций, да, то, что я говорю, это не потому что вы плохой. Я абсолютно вам говорю, что вот эти мотивации неправильные, которые мы называем сегодня, искушение попасть или попадать под них придет каждому из нас. Какой бы вы ни были духовный, какой бы вы ни были молитвенный, какой бы вы ни были святой, искушение пасть в эти слабости, они будут приходить к нам, они будут атаковать нас. Каждому из нас. Но почему я это даю нам всем, да? Чтобы мы с вами просто знали, что это не то, что нам нужно. Мы будем бороться против этого. Потому что если мы будем искать правильную мотивацию, Божью любовь, Божью милость, то в конце концов и наше имя станет известно. Все равно. Бог даст нам известность. Бог даст нам имя. Но это не то, что мы ищем. Мы не ищем эти вещи. Это просто то, что уже идет само собой. Потому что мы верно служим Богу. Но представьте себе историю этого осленка, да? Я читал эту проповедь, кто слышал? Осленок, когда чтобы на нем въехать в Иерусалим, так? И люди встречали Иисуса на дороге, бросали Иисусу свои одежды, постеляли на дороге прямо одежды их. У кого не было одежды, они резали эти ветви деревьев и постеляли тоже на дороге, так? То есть хлопали, кричали Иисусу. Но на самом деле, они это делали все Иисусу, правильно? Но благодаря тому, что осленок служил Иисусу, они постеляли свои вещи. И на самом деле не Иисус ходил по этим постеленным одеждам и так далее. Ноги ходили по этим вещам. Осла, конечно. То есть эта слава получается не только Иисусу, эта слава тоже была поделена с тем человеком, который отдал себе в служение Иисусу. Тот человек, который несет Иисуса, всегда делит его славу с ним. Вы должны это знать. Так что никогда нам не надо искать славу. Никогда нам не надо искать имя свое. Никогда нам не надо искать, чтобы мы утвердились. Вот когда они хлопали и они кричали, «О, Иисус, и так далее», помните, что прежде всего это звуки все, эти все хвала идет не только Иисусу. Они хлопают, то есть, они говорят, «О, Иисус, и они хлопают, ура, все убираются с дороги, не с дороги Иисуса они убираются, потому что Иисус не ходил, он сидел. То есть, они убирались с дороги вот этой ослицы. Понимаете, да? Получается, что сначала, прежде всего, ослица стала героем, стала королем. Вот осленок. Но, то есть, почему эта вся слава пришла к осленку? Это потому, что он уничижал себя, да. Он полностью покорился. Интересно вам настало. Это потому, что он полностью покорился и дал себя в служение служению Иисусу. И то же самое с нами. Допустим, я сейчас, да, я не то вообще-то, в принципе. То, что сделал меня, допустим, известным в Украине и так далее, это просто потому, что я проповедник. Я ношу Иисуса. И на этой платформе мы все въехали в эту известность и так далее. Но я не искал эту известность на самом деле. У меня есть друзья, вообще-то проповедники, которые, это дело очень отец. Но не получается. Потому что именно когда ты ищешь его, не доходишь. Но когда ты просто, тебе все равно вообще-то. Ты только Бога ищешь. Ты хочешь, чтобы Иисус прославился, чтобы людям помочь. Именно тогда Божью славу Он начинает делить с собой. Разве это не класс?
Так что давайте не будем искать свое имя или известность или что-то такое, самоутвердиться. Будем просто заниматься тем, чтобы показать людям Божью любовь, Божью милость, чтобы помогать людям состояться, чтобы служить людям, служить Богу. И читайте это место Писания, которое мы, или уже читали. Деяния 26. Но встань на ноги твои, ибо я для того явился тебе, чтобы поставить тебя служителем и свидетелем того, что ты видел, и что я открою тебе, избавляя тебя от народа иудейского и от язычников, к которым я теперь посылаю тебя, открыть глаза им, чтобы обратились от тьмы к свету и от власти сатаны к Богу, и верою в меня получили прощение грехов и жребий со священными». Знаете, Бог начинает сейчас мне говорить и открывать, что многие сейчас Бог прикасается. Есть женщины, у кого женские болезни, сейчас Господь прикасается к вам и исцеляет вас. Есть кому-то, у кого ухо, но вы не слышите, хорошо, особенно на левое ухо, и Господь сейчас исцеляет вас. То есть в середине проповеди, видите, помазание просто пришло сейчас. Что-то дошло до нас, кто-то открыл свое сердце, что-то это откровение начало дойти до нас. У кого-то кожаные болезни, прямо сейчас Дух Святой приходит на вас. У кого-то почка беспокоит, прямо сейчас Дух Святой уже начинает эту работу. Поэтому давайте слушаем хорошо. Видите, Павел, Бог говорит ему, для этой цели я тебя понял. Для этой цели я тебя, у кого-то зубы Бог исцеляет. То есть он говорит, что чтобы ты возвещал язычникам свет Евангелия и так далее. Слушайте, друзья, если Бог кого-то, Он ради этого специально пошел на дорогу Бог, специально Иисус, специально пошел на дорогу Дамаск и свалил Павла с этого лошади. Он специально это все сделал чудо для какой цели? Считай еще раз эти стихи. Но встань и стань на ноги твои, ибо я для того и явился тебе. Алло, каждому из нас, кому Бог явился, и он пришел с задачей конкретной. Если Бог явился вам, если Он пришел к вам через покаяние, и тем более, если Он так делает, чтобы вы стали на ноги, чтобы вы состоялись как лидер, значит, есть цель. И эта цель вовсе не чтобы вас показать или рекламировать, а чтобы его вести, как на осле, чтобы вы стали ослом для него. Божья цель сделать, укрепить нас, чтобы мы стали на ноги, чтобы затем могли служить ему как ослонка, чтобы мы могли быть ослицы для него, который будет вести и носить для мира его любовь и милость. Читай. Чтобы поставить тебя служителем и свидетелем. Видите, это целью конкретно. Он укрепляет нас, чтобы мы стали на ноги. Целью, чтобы поставить нас служителем. Так. И свидетелем того, что ты видел, и что я открою тебе. Избавляя тебя. Быть свидетелем всего того, что мы видим, что Бог исцеляет, Бог спасает, Бог делает чудеса. Быть свидетелем. Вот с этой целью. И что? Избавляя тебя от народа иудейского и от язычников, к которым я теперь посылаю тебя. Открыть глаза им, чтобы они обратились. Открыть глаза им, чтобы они обратились. Вот это наша цель. То есть мы просто Божье оружие, что это все делает. Так? От тьмы к свету и от власти сатаны к Богу, и верою в меня получили прощение грехов и жребий со священными. Вот, это Божья цель. А по поводу избавления нас, как Он будет обеспечивать нас, это уже наша проблема, это Его проблема. Он позаботится о нашей заботе, о нашем обеспечении, о нашем избавлении. Он уже позаботится. Следующее. 4, да? Да. Правильная мотивация у вас, это когда вы желаете исполнить Божье призвание и цели для вашей жизни. Мы очень много проповедуем о Божьем призвании и цели. Когда вы служите именно для того, чтобы исполнились призвание Божье и цели Божьей в своей жизни, то это правильная мотивация. А если просто мы занимаем должность, потому что нас поставили, или просто чтобы руководить и командовать, то мы попали в заблуждение. Если вы занимаетесь должность, или место, или служение, чтобы просто быть руководителем, вы хотите указать,
вы хотите подсказать, вы хотите, быть руководителем, указать, давать приказы. То есть вы просто все, вы просто катаетесь вниз, ужас. Вот в это Деяние апостола 26, но только 19 стих, мы видим цель служения, почему мотивация, которая была у Павла. Поэтому, царь Агриппа, я не воспротивился небесному видению. Вот. Он говорит, царь Агриппа, сделай что хочешь со мной. Но я не запротивился. Я не хочу быть противником небесному видению. Я не хочу быть противником Божьего призвания. Это небесное видение мне, Бог мне явился, Он мне открыл, что я это должен делать. Он мне дал это видение. Каждый человек, кто служит Богу, должен знать, что Бог ему дает это служение, что это Божье призвание на его жизнь, что это Бог его поставил на это место. И когда вы это знаете и уверены в этом, так вы можете сказать, царь Агриппа, сделай, что хочешь со мной, но я не могу быть противным небесному видению. Это небесное видение, сделай, что хочешь со мной, ты потом с небом разберешься, или небо с тобой разберется. То есть я не хочу противиться небесному видению. Это небесное видение, я должен исполнить мое призвание. Но если вы только делаете это, потому что вас поставили там, или вы это делаете, потому что вы хотите быть руководителем и лидером, или просто нравится быть лидером, нравится указать людям, нравится вести, то да, плохо закончится. Следующий, 5. Следующая мотивация, которая будет правильной у нас, это мотивация, когда мы горим желанием просто привести людей к Христу. Когда мы горим желанием, чтобы люди каялись, чтобы люди познали Христа, чтобы люди стали единым с Богом. Это будет правильная мотивация. Когда мы хотим, чтобы люди познали Иисуса. Первое Коринфянам 9, с 19 стиха по 22 стихи. Если действительно это будет это желание и мотивация у нас, что моя мотивация, я ничего не ищу, я своего не хочу, я только хочу, чтобы люди познали Иисуса. Если действительно это и есть наша мотивация, то мы будем готовы делать что угодно, точно как Павел. Считайте, пожалуйста. Мы будем готовы что угодно, потому что наша цель не искать своего, а действительно помочь людям состояться. Ибо, будучи свободен от всех, я всем поработил себя, дабы больше приобрести. Для иудеев я был как иудей, дабы приобрести иудеев. Для подзаконных был как подзаконный, чтобы приобрести подзаконных. Для чуждых закона, как чуждый закона, не будучи чужд закона перед Богом, но подзаконен Христу, чтобы приобрести чуждых закона. Для немощных был как немощный, чтобы приобрести немощных. Для всех я сделался всем, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых. Видите, что делает Павел? Он готов делать и быть, он готов быть кем угодно, быть названный кого угодно. То есть, как вам, терять или терпеть что угодно, какое угодно унижение, пускай с ними поступал как хотят, но только с одной целью, чтобы приобрести людей. Если я смогу кого-то приобрести, я готов быть кем угодно. Считай еще раз. 19 стиха. Ибо, будучи свободен от всех, я всем поработил себя. Слушайте, будучи свободным от всех, я все равно добровольно порабощаю себя. Сам становлюсь рабом. Становлюсь лишенным. Какие-то благи, какие-то вещи. Становлюсь лишенным, чтобы кого-то приобрести. Будучи свободен, я свободен, но самостоятельно делаю себе порабощение. Ограничиваю себя. Покараю себя. Порабощаю себя. Будучи свободным причем. Сколько из нас действительно это делает? Или сколько из нас
радушием порабощая себя, лишая себя каких-то вещей, чтобы только кому-то помог. Это должно быть наш образом жизни. Считай следующее. Для иудеев я был как иудей, чтобы приобрести иудеев. Для подзаконных был как подзаконный, чтобы приобрести подзаконных. Для чуждых закона, как чуждый закона, не будучи чужд закона перед Богом, но подзаконен Христу, чтобы приобрести чуждых закона. Для немощных был как немощный, чтобы приобрести немощных. Для всех я сделался всем, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых. Представляете, даже для немощных, он тут стал немощным, чтобы помочь им. И для всех он стал всем, чтобы им привести к Христу. Разве это не класс? О, Господь, дай нам это сердце. О, дай нам это сердце. И вы знаете, это не приходит иногда за один раз. Нам надо работать над этим, размышлять над этими стихами, слушать такие кассеты вновь и вновь, и вновь и вновь, и вновь и вновь. И вы видите, просто слово будет менять нас, образ и характер Божий. Кто из вас верит, что это возможно для Него? Все возможно Богу. Все возможно и нам также. Но если правильная мотивация это привести людей к Христу, то иногда у нас бывает неправильная мотивация. И вместо того, чтобы просто именно работать и служить из-за того, чтобы привести людей к Христу, мы начинаем это делать именно из-за желания учить людей. Ну, желание учить других. Нам нравится учить других, так? Или нравится, чтобы другие слушались нам? Нравится, чтобы быть на виду? В центре внимания. И если вы это делаете, ваше служение, просто потому что вы в центре внимания, да, у вас большая проблема с Богом. А вы думаете, какая разница? Я все равно попаду на небо. Да? Слушайте, вы попадете на небо. Но слушайте меня. Написано, когда мы все попадем на небо, наши дела пройдут все через огонь. Все наши дела, все мое служение, сколько бы я ни хвастался, сколько бы я ни говорил, когда я попаду на небо, я просто стану на весе. И все мои дела Бог соберет и пропустит в огонь. Вот почему мне нужны эти детали о банкете, о котором мы говорим, и чтобы все было правильно заполнено, чтобы все было точечно. Потому что все наши дела пройдут через огонь. И вы знаете, написано, что некоторые люди, они придут с багажом таким, как с поездом, локомотивом, да, грузом, что вот наши заслуги. И когда они придут перед Богом, все это сгорит, и может быть ничего не останется. И они потерпят урон перед Богом уже. Это потому что нету правильных мотивов и нету качества. Пускай Бог поможет нам, чтобы мы так трудились для Бога, чтобы мы так служили Ему, чтобы наши дела не сгорелись в день последний. Чтобы какие мы придем, чтобы они так и явились и остались. Предпоследний, 6, да? Это правильная мотивация, когда у вас желание соединить тело Христа. Когда у вас есть желание привести людей полного возраста Христа. Когда у вас желание просто сделать тело Христа единым. Когда вы хотите помочь людей познать Христа, быть единым с телом Христом. Вот это правильная мотивация. Согласно Ефесянам 4, 13, 15. Когда вы делаете, чтобы люди любили друг друга, чтобы члены церкви, неважно какие церкви, чтобы они помогали друг другу, чтобы помочь не только своим членам, но другим членам, чтобы
просто помочь телу Христу. Когда вы заинтересованы служить, чтобы тело Христа по всему миру возросла, это правильная мотивация. Но я вам скажу, что это неправильная мотивация. Когда неправильная мотивация у вас, это человек хочет иметь, он хочет, чтобы люди говорили о нем, что ты лучше, чем другого парня. У тебя лучше получается. Ты лучше кого-то. И если мы делаем что-то ради того, чтобы нам говорили, что мы лучше, как церковь, потому что у нас самая большая церковь в стране, чтобы люди говорили вот, мы, допустим, у нас есть сейчас система 12, да? И это по росту идет. Это дает нам количественный рост. Если мы эту работу делаем только ради количественный рост, вот мое сердце, я всегда проверял мое сердце. Каждый Божий день. Если бы я это делал для количественного роста, то все это урон потерпим. То есть это Бог не благословит. Чтобы сказать, что вот у нас самая большая церковь, это заблуждение. И Бог такое просто не благословит. Даже если получится рост, все равно сгорит, потому что неправильная мотивация. Но если мы это делаем, чтобы спасать людей, если мы это делаем действительно, чтобы исполнить волю Божью, чтобы служить людям, чтобы помочь людям состоять, это другое дело. Но если вы это делаете, чтобы люди сказали, что вот у тебя больше того, или у тебя лучше того, то просто мы просто тратим свою энергию чтобы потом все потерять. Но зачем это? Мы это делаем, потому что мы хотим, чтобы люди состоялись, мы хотим, чтобы имя Христа было прославлено, мы хотим, чтобы помочь людям и так далее. Считайте эти местописания. «Доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия, в мужа совершенного в меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству человеков, по хитрому искусству обольщения, но истинной любовью все возвращали в того, который есть глава Христос». Истинная любовь всегда возвращается к одному главу, который есть Христос. Не в соревновании или в конкуренции, но все мы делаем только с одной целью, чтобы Христос пропал. Все возвращает к тому, кто есть главу Христос, чтобы все прославило Его. Это Ефесянам 3, Ефесянам 4, 13 по 15 стихи. То есть истинная любовь, если вы действительно делаете это служение по любви к Богу, это всегда у вас будет конечный пункт того. Не чтобы меня хвалили или сказали, что моя церковь лучше другой, а чтобы в Христос, в конечном итоге, чтобы люди увидели Христа. И все всегда возвращается в главу, кто есть Христос. Аминь. Так, поэтому я не люблю, когда люди ходят и говорят, вот у нас самая большая церковь или у нас самая лучшая церковь. Это детство вообще-то. Это так и есть. Мы это говорим. Мы можем это говорить как факт. Чисто как факт. Но если мы что-то говорим, то есть если разговор зашло, или если мы кому-то что-то говорим, но не чтобы хвастаться этим, не чтобы сказать, что мы лучше кого-то, или чтобы сравнивать кого-то, или вот, чтобы такое делать. Нет, у нас массу проблем тоже, как церковь. То есть голландцы, они хвалят нас, но я знаю, что у нас масса неустройства вообще-то. Между нами говоря. Но это просто все становится в сравнении, правда? Но мы это делаем, чтобы Христос прославился, чтобы Его имя стало известно по всему миру, и чтобы все люди, просто возрастали в возрасте Христа. Сейчас, на сегодняшний день, по данным сентябрьской данные, у нас в церкви 16 812 человек. 16 800. Это в Киеве. И плюс Борисполь здесь. Это 16 800. То это почти, вообще-то 17 есть. Только другие не утвержденные. Скажем, 17 тысяч. Но это не ради того, мы не ради количества работаем. Если бы я ради количества, то
Я знал, что Бог-то это, что есть, это я самый несчастливый, я несчастливый все. Но, конечно, люди будут понимать нас не по так, не по, ну, по-разному люди будут понимать. Кто-то будет думать, что как раз мы так радикали сейчас. Но Бог с ними. Но самое главное, чтобы Бог видел свое сердце, что есть правильная мотивация. Последний пункт. Правильное желание в наше сердце будет то, когда мы действительно хотим помочь людям восстановиться духовно, или стране восстановиться духовно, или городу восстановиться духовно, или государство наше восстановиться духовно, возрождение, реформация народа, отдельного человека. Знаете, нет возрождения или реформации страны без возрождения и реформации отдельной личности, отдельного человека. Все начинается с личности. Легче любить народа. Скажи, легче любить народа. О, я патриот, даже националист. Да. А конкретно уже объять или пожать руку с бомжей? Бомжи особенно. Это уже проблема. Легче любить народа. О, я люблю Украину, о, я молюсь за Украину. А потом пришел какой-то украинец. Что вы тут делаете? Я вам сейчас дам, покажу лицо. Напитый этим делом. Заражен полностью. Когда полностью пьяный такой приходит, что ты скажешь мне? Тогда уже тяжелее понять, кого ты любишь. Себе или народа. Ты, наверное, убежишь за свою жизнь. Это поэтому я так ценю то, что пастор Топе делает в этой столовой. Я был там 3 часа, 2 часа я там был. Я хотел там быть 30 минут, но не получилось. Я думал, что я сейчас лопну полностью. Я говорю, да, слава Богу за этих людей. Вы знаете, я так это полюбил, что я хотел там остаться вообще, там служить им постоянно. На самом деле. Я просто уже жалел вас. Именно бомжей. Потому что они очень приятный запах. Но я знал, что это мои материалы. Вот это мой пациент. Ну, это мои больные. Вот эти бомжи. Ну, это то, что я люблю вообще-то. Ну, это мое... Потому что я докажу. Я знал, что они поднимутся. Я знал, что если я найду время с ними, сугубо чтобы я занимался с ними, что через год доведем их, если я буду конкретно так работать над ними. Вот я это знаю это. Поэтому легче любить народа, вот вообще. Но когда ты доходишь до конкретной ситуации, вот так, иногда не очень просто. Поэтому это последний наш пункт. От Луки 4:8. Правильная мотивация – это когда ты хочешь помочь возродиться человеку, конкретной личности. Не стране заганной, да? А когда мы говорим о конкретной личности, стране, возрождение, духовное возрождение города, духовное возрождение страны. Но когда мы готовы это делать, когда мы действительно пишемся и переживаем об этом, это правильная мотивация. Но неправильная мотивация, когда мы хотим демонстрировать свои таланты, свои дары, что значит, тоже Бог мне может давать слово знания, значит. Вот тоже у меня бывает видение или исцеление, значит. Тоже я могу получить пророчество, значит. Вот тоже я могу, я тоже имею большую веру. Или вот тоже пастор, что пастор говорит? Вот я тоже молился за одного, и я тоже исцелился. Тоже самое имею результат, как любой. Когда мы хотим демонстрировать
И показать, вот насколько мы помазаны, герой, значит, появился. И одарованы. Это неправильная мотивация. Всякое помазание дано для того, не для того, чтобы показаться, и не для того, чтобы хвастаться. Всякое помазание дано, чтобы возродить человека в отдельности, нацию и государство. Читайте Луки 4:18. Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу. Видите, он говорит, что Дух Господа Бога на меня, ибо Он помазал меня на то, чтобы благовествовать нищим, опускать измученных на свободу, слепым прозрение и открытие темницы. То есть на освобождение, на возрождение, на исцеление, на помощь людям. Вот ради чего Бог помазал. Если вы будете иметь эти желания, помазание будет идти на вас. Если у вас будет желание, и вы будете одержимы желанием помочь конкретной личности, конкретному человеку возродиться, но подняться, восстановиться и состояться, помазание на это желание, чтобы это желание исполнилось, придет на вас. Вот почему на Иисуса пришло помазание. Потому что Он желает действительно открыть темница людям. Он желает открыть глаза людям. Он желает возродить человека. Он желает все эти вещи делать, поэтому помазание на него. Помажь меня помазанием Иисуса. Поднимите ваши руки к Господу, откройте сердце, играйте что-нибудь, группа прославления. Поднимите ваши руки, Господь, я тоже хочу, ибо Дух Господа Бога на мне. Ибо Дух Господа Бога на мне. Примите этого Духа Господа, чтобы творить дела Божьи. А поднимите ваши голоса к Богу, давайте будем молиться серьезно. Призовите это жажда, это месяц крепости. Это месяц крепости. Попросите у Господа, чтобы Его крепость зашло на вас. Чтобы Дух крепости, Дух помазания, Дух силы, Дух Христа зашел на вас. Если у вас будут правильные мотивации, это помазание придет на вас. Если у вас будут правильные мотивации, это помазание зайдет на вас. Спросите у Него и благодарите Его, что Господь, помоги мне менять мою мотивацию, помоги мне исправить мое сердце. Помоги мне, Господь, исправить мое сердце, мои желания. Иметь мотивацию, как у Тебя, Господь. Иметь желание, как у Тебя, Господь. О, махала махасаянда яламахай. Давайте посвятим себя Господу, чтобы Он очистил наши сердца, чтобы Он очистил нашу душу, чтобы Он исправил наши желания. О, да, Господь, да, Господь, да, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, за правильные мысли, правильные сердца, правильная мотивация. Балама халама хасатая ла Мария. Молитесь за свои группы, молитесь за свои группы. Молитесь за тех людей, которые Господь доверяет вам. О, посвятите себя Господу, чтобы проявить любовь к Христу этим людям. Любовь Христа каждому человеку. Чтобы Господь мог явить Его любовь через вас. Его жизнь через вас. Его сердце через вас. Мы просим Тебя, Боже. Мы молаем Тебя, Господь. О, мы просим Тебя, Иисус. О, мы просим Тебя, Господь. Мы просим Тебя, Господь. Сотвори новое сердце в нас. Сотвори новое сердце в нас. Чтобы мы не искали своего. О, чтобы мы не искали своего. О, чтобы мы не искали своего. Но искали то, которое утвердит Твое царство. Который распространит Твою любовь и милость. О, который поможет другим людям утвердиться. Призвание. Осуществлять Твое призвание и дар, который Ты даешь. Мы благодарим за доверие, Господь. За помазание Твое, за благодать, которую Ты дал нам. Представить Тебя и нести Твою благодать. Господь, я благодарю Тебя за это слово сегодня.
Мы так желаем, мы наполнены желаниями явить Тебе миру, заполни личность в нас и через нас. Помоги нам, мой Бог, демонстрировать Тебе Твое сердце, Твой характер, Твою любовь всему миру, Господь. Помоги нам, Иисус, явить Твою благость нам. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: о, нам так повезло, друзья. Мы такие счастливый народ. Помогайте, пожалуйста, сложить стульев. Братья и сестры, все, кто станет своего. И поделился с нами, что он чувствует. И что он человек Духа Святого. И я еще тоже чтобы он сказал нам, что он чувствует, что Бог делает в наше время, в нашей церкви вообще, сейчас, в это время. И поэтому давайте поприветствуем наших братьев из Голландии. Станьте все голландцы, все наши гостей. Да, рады вас видеть. Станьте все, станьте все. Bless you. I will do it. Hallelujah. Привет из Амстердам. Greetings from Privet is Amsterdam. It is very, very wonderful to be with you. Это так чудесно быть среди вас. We are so wonderful hospitality. У вас потрясающее гостеприимство, говорю. We find an open door in this wonderful church. В этой церкви у нас большое объятие и открытая дверь нам. The Lord is doing a miracle in your midst in this city and in this country. И хочу вам сказать, что Господь воистину делает чудеса просто среди вас, в этом городе и в этой стране. Yes. And I have seen all over the world all kinds of churches and moving of the Spirit. Поверьте мне, я много видел по всему миру. Я видел всякие виды церкви и всякого вида движения Божьего. And also in Europe. Особенно в Европе. But I've never seen a church like this in Europe. Но такую церковь в Европе, по крайней мере, еще не видел. Even in the world. Даже не боюсь сказать, что по всему миру не видел еще такую церковь. What do you mean in the world? Because many churches are bigger than this. Yes, but the Spirit is Я говорю, so beautiful. что вы имеете в виду, что по всему миру, что не так. У нас же много церквей, которые больше, чем наши церкви по всему миру. А он говорит, что не в количестве только, а в том, что у вас дух здесь другой. И такой свежий и прекрасный, красивый дух, говорит. Hallelujah. You mean the atmosphere, the spirit? Yes. I explain a little bit more from that. I have never seen that people are so involved in the whole church life. Особенно я еще объяснить, что я никогда нигде еще не видел, чтобы людей так приобщались к жизни церкви, как в этой церкви. Нигде этого еще не видел. I know leaders, they are very powerful in the Lord and our leader. Да, в основном я знаю лидеров больших служений по всему миру, которые старший пастор, только один. Он сильный, Бог его сильно использует. But they are too much central in their own ministry and not delegate so much as it is being here. Но в основном такие помазанники, они больше сосредоточиваются на себе, на своем помазании и на то, как Бог их использует. Но то, чтобы это распространять на простых прихожан и членов церкви, чтобы они тоже двигали в этом же помазании и выполняли, чтобы вся церковь выполняла общую одну задачу, как тут я нигде этого еще не видел. Yes. Hallelujah. In 1995, I received a dream for Amsterdam. В 95 году Бог мне показал видение для Амстердама, города. And the Lord showed me a church for Amsterdam
and to work out a city church. И Господь мне сказал, что нужно, я хочу, чтобы ты построил церковь в Амстердаме, чтобы она распространила в город, чтобы она стала как церковь в городе и для города, городская церковь как бы. There are many churches already in Amsterdam, Конечно же, там уже была масса церквей в Амстердаме. but not really church for a city. Но Бог мне сказал, что но нету церкви города как бы. And 5 years ago, the Lord showed me a new move of the Holy Spirit И over 5 Amsterdam. лет тому назад Господь мне показал новое движение Духа Святого, которое будет, и которое коснется и Амстердама. And we came also in a wonderful growing process of the Holy Spirit. То есть это будет также возрастанием работы Духа Святого. For Holland, very unusual growth. Конечно, и потом начался это рост у нас. Для Голландии это необыкновенный такой темп роста. But that was not what we want only. Но это еще не все. Я понимаю то, что Бог хотел We делать. just 5 years later, 5 лет позже and we knew I will be a new time. мы начали чувствовать, что что-то другое Бог должен делать. Не просто рост церкви. When Pastor Sunday visited the church in Amsterdam, Но когда пастор Сандей посетил нас в Амстердам, the church was just on Sunday 5 years old. как раз да, церковь была 5 лет. То воскресенье, когда он был у нас. And I was forgotten that. Но мы не делали программу под этим. Я даже забыл, что как раз 5 лет. But just 1 hour, they called me about this. Но до час, до служения, кто-то звонил из церкви и говорит: пастор, помните, что мы начали церковь 5 лет тому назад как раз? And they say to me, congratulations, the church is 5 years old, it's birthday. Поздравляем, это же наш день рождения. I say, wow, is Я that говорю: so? слушай, действительно, а я почему-то вылетел из головы. And the preacher that day was Pastor Sunday. И как раз мы же организовали конференцию для пастора Сандея в то время. And we were excited about this. Потому что я был вовлечен в эту конференцию и больше думал о проповеди, о конференции, а не о день рождения как такового. Не под день рождения мы планировали это. It was not organized by myself or leaders. То есть мы не организовали это специально для этого. Я даже не забыл, не помню. And Pastor Sunday knew it also. No? И я даже ему не говорил об этом, то есть он не знал также. But when he came in the church, he breaks through. Но когда он приехал в нашу церковь, он принес такой прорыв. It was the message for the new time. Это было новый уровень, послание для нового времени. And in these days, I see my dream practical. Which days? In these days that I'm here. Но с тех пор, как я здесь, за эти дни, пока я здесь, я теперь вижу, что то видение, которое Господь мне делал, я вижу его на практике тут. And I'm so impressed. И я так воодушевлен. This is what the Lord wants also for Amsterdam. Я вижу теперь вот то, что Бог мне говорит делать в Амстердаме. And before I was here, I was already fixed and sure about my relationship to your pastor. Но после Амстердама, до того, как я приехал сюда, я уже был укоренен и убежден, и уверен в том отношении, особое отношение, которое Господь дает с вашим пастором. And the Lord binded us from heart to heart. Господь соединяет нас сердцем. And I submit myself for His anointing and wisdom from the Lord. И я подчиняю себя и покоряю себя Ему и помазанию, которое Господь Ему дает, а также мудрости, которую Господь Ему дает. Yes. And nearly 50 churches in Holland, they are connected with our church. И вы, конечно, знаете, что где-то у нас 50 церквей под нами в Голландии. They will know what happened here. И я приеду, сообщу им то, что я здесь пережил. And I have made a decision И я уже принял решение to break through in the same line that the Lord has used in your pastor and church. и войти в это помазание, и идти в это помазание прорыва, как Бог использует вас, вашу церковь, вашего пастора. И я приеду и сообщу им об этом. Thank you, Lord.
Thank you. And I thank you, Lord, that the possibility from Him to give me this kind of relationship to Pastor Я Sam. так благодарен Господу, что это только Он мог делать такое чудо, дать такую возможность, чтобы иметь такое отношение с пастором Сандеем. And the Lord knows my heart. И Господь видит мое сердце. Absolutely, He knows I want not to Absolutely. stay where I am. Абсолютно правда. Вы знаете, я не хочу зацикливаться на одном, я не хочу остаться на том уровне, где я достиг. And many new things are started in the last 5 years in our church already. Конечно, Бог делает и много нового за последние 5 лет в нашей церкви. And many leaders in Holland are not happy with our ideas. И многие даже в Голландии не понимают некоторые наши дела. But the Lord gave a new unity, a spirit of unity over our country. Но сейчас как раз Господь дает такой дух единства над нашей страной. So I am so sure И я так уверен теперь, this is the time что как раз сейчас время to be a voice for our nation стать голосом для всей нашей страны. and to learn and to receive from you in Kiev. И это время также нам учиться и принять то, что у вас здесь есть в Киеве, и у вас учиться. And take your anointing in this place to Чтобы это Amsterdam. помазание, которое Господь доверяет вам здесь, чтобы мы могли увести с собой туда, в Амстердам. Hallelujah. Я хочу сказать, что это действительно истинный муж Божий, который не ищет своего. Не ищет своего. Он не понимает, что я говорю. Многие люди бы сказали, ну, как это Украину приехать и покориться себе, церкви на Украину, украинцы. Ну, мы же западники, ну, как это тут приехать учиться. Что-то не очень солидно, то есть мы же, ну, все равно свободная страна. То есть, но это то как раз то, что показывает, что этот человек не ищет своего, а он ищет то, что будет продвигать и построить Царство Небесное. Именно из-за этого и благодаря этому он мог видеть. И не только видеть, сказать, да, ну это хорошо, но только не для нас. Но видеть это и сказать, что это хорошо, это то, что нам надо. И теперь мы покараем себя и будем учиться. Вы, конечно, видите, что он не годится отцу годится. Но видите, но это не дело плоти и крови, это дело Бога. Это дело помазания, это дело избрания. И так мне хочется, чтобы нам с вами, как лидеры и пастыря, подхватили это. Мы с ним вошли в завет такой, что мы соединимся с их служением, с их церковью. То, что нужно будет от нас, чтобы наши люди ездили к ним, чтобы они приезжали к нам, чтобы то опыт и те учения, откровения, которые у всех нас есть здесь, чтобы могли ездить, это давать. И не только для Голландии, но для всей Европы, чтобы мы соединились. Сообщество Голландии, Украина Спасибо. и Западная Европа. Да, чудный Бог. И очень важно, чтобы мы с вами поняли, какую судьбу Господь дает нам. Это же еще ничего. Я же еще никуда не ездил еще вообще, по сути дела. То есть следующего года мы начнем еще больше ездить. Но я хочу знать, что моя поездка, всякая моя поездка, Бог мне сказал это в этом году. Это всего лишь открыватель двери для всей церкви. И я уже говорю офису, чтобы они повесили там мое расписание, какие страны я буду ездить в следующем году особенно, чтобы желающий мог со мной ехать, сколько хочет.
чтобы каждый из нас может уже... Вы должны приобрести уверенность в себе. И мои поездки, то, что я езжу и так далее, меня приглашают и так далее, это будет только для одной цели, чтобы открывать двери для этого помазания, чтобы она вышла, и для людей, кого Бог привел под этим помазанием. Чтобы вы могли знать, что вы не просто пришли к Богу, чтобы быть просто церковью маленькой, просто сделать церковь. Помазание, которое Господь дает этой церкви, это мировое помазание. Чтобы вы могли верить Богу и видеть, что таким же образом, как Бог использует пастора, так Он и будет использовать. Но это нормально, это натурально, но это естественно будет. Что вы будете двигать в этом помазании и будете также нести слово. Много, очень часто мы принимали от людей, и голландцев тоже, из европейцев, американцев, и они много вложили в нас. И теперь наступает время, когда Господь хочет, чтобы мы с Украины носили то, что Бог теперь делает здесь, им также, и быть благословенным для них. Аминь. И мы говорили об этом, что многие, то есть я, допустим, вижу, когда я там был в Голландии, я с моей стороны, и пастор это подтвердил, чтобы я присылал служителей отсюда. Вот точно такая, вы помните, я не знаю, если в вашей церкви, а если вы из дочерней церкви, свидетельствуют наши после поездок по Украине или по России, но здесь в центральной церкви свидетельствуют очень часто. Я даю им свидетельства после поездок, и люди свидетельствуют, какие, это просто члены церкви даже ездят, и какие впечатления, какие изменения в церквях происходят, даже когда члены церкви просто ездят. И я вам скажу, еще будет больше шока, и большего изменения, и большего восторга западных стран. Потому что там еще нужнее, я вам скажу. На самом деле. Но я говорил это пастору, что если надо, мы будем приезжать, мы будем присылать, потому что я не смогу сам. Ну, представляете, да, сколько стран в мире. То есть, я не смогу ездить везде, или быть, тем более, не сколько раз куда-то. Но если Бог вам положит на сердце, чтобы выучить английский, иностранные языки, чтобы действительно учиться, чтобы не просто быть теплыми. Если вы будете гореть для Господа, каждому из нас дверь открыта. И мое задание такое, это мое призвание, сделать каждого члена этой церкви состоятельным. И вы будете, либо здесь, либо как миссионером, как бизнесменом, в любом качестве, как вы призваны. Самое главное, чтобы мы сами захотели этого. Чтобы мы были верны в этом. Теперь я ваш гарант, короче. Вот я ваш гарант. На самом деле. Но проблема, когда человек не хочет ничего делать, если его за шею не возьмешь. Но если люди хотят посвящены, и мы будем трудиться вместе, будете для того, что мы говорим, конечно же. И вы видите, что даже опыт и жизнь все наши пасторы это доказывают. И теперь пастора уже наши приводят ко мне своих людей, кого они поднимают. Своих пасторов, чтобы мы уже молились за них, кого они уже ставят. То есть, это пошло уже, все, реакция ядерная, ничего уже не остановит это дело. Это просто это уже дело времени, чтобы дойти до вас. И поэтому, я хочу, чтобы вы начали собраться и начали обучать себя серьезно. Потому что в Америку, допустим, в настоящее время, у меня лежит 3 письма с Америки. 3 городов Америки, 4 штатов Америки, где мне говорят, пришлите нам пастора, украинца, но с вашей церкви. А мы считали про вашу церковь в интернете и так далее, мы видели то, что Бог делает для вас. Вот у меня прямо сейчас на столе письмо лежит. Пришлите нам, пожалуйста, кого-нибудь, и украинское общество даже там есть, по-украински или по-русски, русскоговорящие люди. И я жду сейчас, кого мне придет, кто-нибудь проявится, кто-то за желание какое-нибудь. То есть я не вижу людей вообще-то. Проявите желание, если вы верны в малом, если ваши пасторы говорят, что да, можно, пожалуйста, если вы были верны в малом. То есть, все, мы будем даже спонсировать какое-то время. То есть это не проблема.
Problema с украинцами, чтобы было желание. Проблема, чтобы надо толкать. Я не знаю, что уже делать. Но будем бить, будем продолжать бить. Вот, допустим, то же самое, я это говорил, я не помню, где я говорил. То же самое Саудовская Аравия. Ну, не Саудовская Аравия, какая это там? Не, кто-то, напомните мне, кто сказал. Не, Эмираты, вот, Эмираты. Да, Арабские Эмираты. У меня тоже, вот там прямо даже говорят, мы готовы принять, если даже люди, этот человек еще, если он знает, что он призван сюда, они говорят, мы даже готовы его угостить у себя 3 месяца. Бесплатно мы дадим ему где жить, будем кормить его. Все, берем расходы на себе. Все. Чтобы он просто приехал, потому что много там русских проституток, которые там торгуют, да, работают. И многие из них начали каяться. И уже группа целая есть. И одна из сестер там из нашей церкви, это с ней началось. Но она работает, она не пастор. То есть, и они говорят, пришлите нам пастор теперь. А я сижу с пасторами нашими, духовный совет. Мы вызвали, найдите мне одного или 2 человек. Я же не скажу им, что извините. Но мне же надо кого-то послать. Ну, что вы делаете, ребята? А? Неужели мы не воспитали никого с тех пор? Потому что там надо чуть-чуть говорить по-английски, а тебе чуть-чуть. А мы любим только по-русски говорить, сидит. Или какой-то, да, в Саудовской Аравии английский. Но в Америку, в Канаду, это уже не надо английский. Там по-русски можно. И по-украински или что-нибудь, что вы можете говорить. Но в Саудовской Аравии говорят, что хотя бы, чтобы английские знания были какое-то. И то же самое, вот такие ситуации. Я вижу эти ситуации по всему миру. То же самое с Италией, то же самое с Прибалтики, Германии. Из Германии тоже уже у меня 2 такие заявления поступили в прошлом году. То есть, короче, нам надо вооружаться серьезно. Именно серьезно. Чтобы, как хотелось бы, чтобы дух миссионерства, который на меня, как на нашего пастора старшего, да? Я же миссионер вообще-то сюда приехал, да? Как хотелось бы, чтобы этот дух, я знаю, что уже на нас, но мы должны просто открыть сердце для этого духа и принять их.